много лет к нам сюда приезжает наш друг Бальмонта, друг бальмонтского движения. Екатерина Голова. Пожалуйста, Екатерина. Этот летний вечер дарит радость встречи с прекрасным городом Шуя. Тех, кто любит творчество Константина Дмитриевича Бальмонта. Литературное наследие Константина Дмитриевича Бальмонта огромно. Ему принадлежат десятки сборников стихов и прозы. Творческие интересы поэта были многогранны. Бальмонт изучал восточные языки, в том числе санскрит, китайский и японский. И по свидетельству современников знал более 15 европейских языков. La folie et la raison sont de valeur égale, comme équivalent dans le monde et d'obscurité. Безумие и разум равноценны, как равноценны в мире свет и тьма. В них два пути, пока мы в этом мире пленны, пока замкнуты наши терема. Und da ist mir, wie ein Schanz ins Herz, die Universität und das Licht des Geistes. И потому, мне кажется, желанная различность и причудливость умов. Ум английский, и светлый, и туманный, как море в круг несчетных островов. The English in my hand, I bring to misty, the surround the islands is uncountable. Бесстыдный ум француза, ум немецкий, строительный, тяжелый и тупой, ум русский, иступленно-молодецкий, ум скандинавский, вещий и слепой. Españolamente como si todo un purpúreo, caliente como claveles de lujo de calor. Испанский ум, как будто весь багряный, роскошный, как горячий цвет гвоздик. Ум итальянский, сладкий, как обманы, утонченный, как у Мадонны лик. La mente dolce italiana come inganni, sofisticati come il volte della Madonna. Как меч, как властный голос ум латинский, ум линский, язык полубогов. Индийский ум, кошмарно-исполинский, свод радуги, богатство всех тонов. Хейвано мио мио ватасиво, как носико, не таты масса. Я вижу волны мира многопенные, я здесь стою на звонком берегу. И кто б ты ни был дух, пред кем мы пленны, привет мой всем, и брату, и врагу. Браво! Так, внимание, все смотрят. Да, внимание. Все сказали как? Все сказали как? Понимаю. Фу, Мария Кусаевич. Вышла ли тема? Да чего, да.